Діловий світ з змістовна Україна у співпраці з асоціацією міст України. Ми створили цикли програм про місцеве самоврядування. Сьогодні відправимося до шахтарської столиці нашої держави та поговоримо з Олександром Лук'янченком, міським головою Донецька. Донецьк перетворюється на сучасне європейське місто, дедалі частіше його називають діловою столицею України. За останні п'ять років він серед лідерів за витратами із бюджету на одного мешканця. Іноземних інвестицій вдалося залучити майже на 2 мільярди доларів. Особливу увагу міська влада приділяє благоустрою. У 2012-му завершили масштабні проекти з капітальної реконструкції парку в Петровському районі та будівництво сучасного басейну. Цьогоріч на день міста городяни отримали отримали у подарунок оновлений парк перемоги. Під час робіт тут упорядкували понад три гектари території. Головним завданням було максимальне збереження існуючих зелених насаджень. Та висадка майже чотирьох сотень дерев. А у західній частині скверу обладнали дитячі ігровий та спортивний майданчики. Дослухавшись до побажань людей, облаштували у парку перші у місті велодоріжки. Олександр Олександрович, добрий день. Ми бачимо, що Донецьк останнім часом дуже змінився. Які плани у вас щодо благоустрою міста? Як він буде розвиватися і далі? Для того, щоб робити щось і змінювати в облікі міста, необхідно мати фінансовий ресурс. Ми сьогодні виконуємо свої обов'язки перед державою по наповненню бюджету. Ми розрахувалися по всім платежам, в тому числі і... по изъятию из городского бюджета. И это позволяет на сегодняшний день строить, реконструировать, развивать городскую инфраструктуру. До конца года мы планируем ввести один новый детский сад в Буденовском районе. Мы планируем ввести в эксплуатацию городской административный центр административных услуг в Калининском районе и автостанцию для внутренних перевозок и работы общественного транспорта в Пролетарском районе. Это вот три объекта, которые мы наметили до конца года ввести в эксплуатацию. Мы закончим к Дню защиты детей полностью реконструкцию нашего городского дворца для детей и юношества и парка, вторую очередь парка, на в котором будут оборудованы две спортивные площадки, роледром, целый ряд объектов для досуга детей и молодежи. Мы вступили уже в основную фазу подготовки города к Евробаскету 2015. Это подготовка городской инфраструктуры, подъездные дороги, реконструкция двух проспектов. Нам необходимо реконструировать. Это проспект Дзержинского, проспект Павших Коммунаров также провести реконструкцию улицы Набережной, обеспечить бесперебойный подъезд и комфортную зону вокруг строящейся Кальмиус-арены. Донецьк, місто молоді. Тут проживає 320 тисяч людей у віці від 14 до 35 років, а це третина всього населення. На їх прохання влада відкрила молодіжний центр. У 2013-му тут завершили капітальний ремонт, на який виділили понад 15 мільйонів гривень. До ладу привели всі приміщення для гуртків, три балетних студії та конференц-залу. З'явився новий концертний зал, який вміщує до 400 глядачів. Центр оснастили сучасним світло звуковим і проекційним обладнанням а також мобільною сценічною конструкцією. Саме тут встановили перший у Донецьку автоматичний підйомник на сходових маршах для людей з обмеженими фізичними можливостями. На базі молодіжного центру діє виставковий центр, де свої роботу можуть продемонструвати юні фотографи та художники. За минулий рік заклад відвідали майже 32 тисячі осіб. Кажут, зараз молодёжь не очень инициативна. Четак це в какие молодежные инициативы поддерживает местная власть? Три года назад студенчество обратилось в городской совет. пришли и попросили, что у нас нет места, где мы проходили, проводили досуг, у нас нет места для кружковой работы и так далее. Мы с депутатским совместно с депутатским корпусом рассмотрели этот вопрос, выделили в центральной части города, в Калининском районе, один из дворцов культуры, который мы получили от Министерства угольной промышленности. За последние два года мы провели комплексную реконструкцию этого дворца. И он на сегодняшний день является одним из лучших студенческих досуговых центров в нашей стране. Это я не боюсь этого сказать, потому что там сегодня работает Порядка 40 различных кружков, начиная от спортивных секций и заканчивая такими, как театральные студии, фотостудии, телевизионные студии. Молодые люди занимаются своим любимым делом. Они по-своему, когда мы проводили совместно с ними реконструкцию, они по-своему, допустим, запроектировали зрительный зал не традиционно, что сцена должна быть и зал заполняться до конца. Все. А здесь, наоборот, сцену поставили посредине зала, а вокруг живое общение и так далее. Это целый ряд других. Мы оборудовали самой современной техникой для того, чтобы можно было показывать и проводить в этом дворце различные мероприятия. Мы, готовясь к чемпионату мира по легкой атлетике, создали прекрасный спортивный комплекс «Кировец» в составе самого современного легкоатлетического стадиона, который позволяет проводить соревнования, тренировки всех видов легкой атлетики. Там же есть бассейн, там есть прекрасные раздевалки. И на сегодняшний день этот объект функционирует и работает на молодежь. Мы в прошлом году ввели в эксплуатацию в отдаленном районе плавательный бассейн которым сегодня занимается около 800 человек. И вот таким образом мы хотим, чтобы в городе появилась массовость занятий спортом, занятий здоровыми образами досуга. Сьогодні у Донецьку працює майже дві сотні дитячих садочків, які відвідує майже 33 тисячі дітей. У цьому році відкрили 30 додаткових груп у діючих дошкільних закладах. А днями у Будьонівському районі міста відкриють перший зведений за руки незалежності України дитячий садок, розрахований на 8 груп. Це 150 місць. Його спорудили із застосуванням енергоощадних технологій. Він містить все необхідне для комфортного перебування малечі. Нині Ведуть роботи із завершення благоустрою. Батьки з нетерпінням чекають цієї події, бо зараз їм доводиться возити своїх дітей у віддалені садки. Проблема недостатності місць у дитячих садках є доволі актуальною для багатьох міст України. Як ця проблема вирішується у Донецьку? Ні одного дитячого садка, який був у нас на балансі, ми не втратили. А те ведомства, которые были, детские сады в ведомствах, например, за угольными предприятиями, там, за машиностроительными предприятиями, они, безусловно, ушли, появились другие собственники и так далее. Мы в этом в текущем году договорились с предприятиями возвратить один детский сад на 280 мест, чтобы в нем 140 мест создать детский сад, а во второй части создать школу искусств для детей. И таким образом этот вот детское учреждение возвратить детям. А там сейчас офисные помещения, которые, ну, я думаю, что они сегодня не так важны для предприятия, как для города нужны вот именно учреждения для того, чтобы дети проводили свой досуг, учились, занимались любимым делом. Мы планируем в тех детских садах, которые у нас есть, которые работают не в полную мощность, дополнительно открыть 30 групп и таким образом снятия остроту которая имеется, не во всех районах, но, ну, например, в Буденновском районе вынуждены построить первый детский сад за годы независимости с нуля. То есть мы в прошлом году его начали строить и в этом году в декабре месяце мы его введем в эксплуатацию. Что работает в месте для энергосбережения, какие проекты энергоэффективности есть у Донецке и какие уже имеют результаты? Мы сегодня работаем над серьезной программы термомодернизации именно детских садов и школ. Мы разработали 15 проектов, выполнили термомодернизацию одной школы 102 в Киевском районе. На этом пилотном проекте мы отрабатываем все параметры энергосбережения. В работе находится, помимо объектов соцкульбыта, находится еще 13 жилых домов, в различных районах города Донецка. Это пятиэтажные жилые дома, это первых серии панельные дома и также девятиэтажные дома, которые также позволяют, мы там меняем, утепляем стены, меняем кровли, инженерные сети. И это позволяет также до 20-25% процентов сэкономить энергоносители. Это программа, которая мы считаем, что она не одного года, а и на последующие годы. Мы здесь решаем две задачи. Первое, продлеваем эксплуатационный срок здания, жилого здания. А второе, улучшаем его технические характеристики по затратам тепловой энергии для того, чтобы комфортно жители чувствовали в этих домах. В новых жилых домах строятся котельные на один дом, компактные, и они обеспечивают, практически не бывает потерь тепловой энергии, которая не передается никуда, она непосредственно остается, остается на доме. Также сегодня большая работа ведется по горводоканалу У вопросах зниження енергойомкості агрегатів, которые подають воду непосредственно потребителям. дякуємо вам за цю І Я нагадую, це був Олександр Лук'янченко, Донецький міський голова і віце-президент Асоціації міст України.